этом выпуске мы расскажем о том, почему люди храпят, что в этот момент происходит в организме и насколько это опасно для вашего здоровья. Для начала давайте определимся с причинами храпа. Самой частой из них является наличие избыточного веса, который оказывает значительное влияние на тонус мышц, расположенных в гортани, в результате чего вы начинаете издавать различные звуки во время сна. Распространенной причиной также являются простудные заболевания, по причине которых вся ваша дыхательная система покрывается слизью, затрудняющей прохождение воздуха. Также стоит отметить курение и спиртное, которые вызывают так называемую мышечную релаксацию. В результате мягкое небо с язычком настолько расслабляются, что мешают вам полноценно дышать во время сна, опускаясь вниз. Важным будет отметить, что в 90% случаев храп возникает во время сна на спине. Именно тогда мышцы горла максимально расслаблены и могут становиться причиной храпа. Когда вы храпите, то доставляете неудобства не только окружающим, но и своему организму, причем достаточно серьезные. В результате излишней расслабленности мышц мягкого неба возникает краткосрочный синдром остановки дыхания, который может привести к остановке вентиляции легких на срок до нескольких минут, который также называется апноэ. При регулярном появлении данного синдрома у вас начнутся ухудшения памяти и интеллекта, а сонливость и раздражительность станут постоянными спутниками вашей жизни. Проблемы с сердцем и дыхательной системой не заставят себя долго ждать, впрочем, как и серьезные заболевания по типу атеросклероза. Не так давно, в 2010 году, итальянские ученые пришли к выводу, что хронический ночной храп уменьшает количество серого вещества и значительно снижает умственные способности. Особенно это касается тех областей мозга, которые отвечают за абстрактное мышление. Кстати, если вы преодолели отметку в 30-35 лет и испытываете проблемы с храпом, мы настоятельно рекомендуем пройти исследование у сомнолога, так как в противном случае риск летального исхода по причине сердечно-сосудистых заболеваний будет повышаться изо дня в день. Ну и напоследок хотелось бы отметить, что в мире существуют сотни патентов на устройства, предназначенные для борьбы с храпом, но в большинстве своем они малоэффективны, так как в большинстве случаев причина храпа – это физиологические проблемы вашего организма, которые необходимо лечить у профессиональных врачей.